Короче, всем привет, ребят. С вами я, Саша, и сегодня мы идем на море. Короче, мы с вами едем сегодня на море. Мы будем ехать 2 дня в поезде. Значит, это типа влога, наверное, уже, если посмотрели или не посмотрели. Короче, на всякий случай оставлю ссылочку в описании под видео. Короче, мы уже приехали на парковку. Ничего, я влог снимаю. То, что, короче, мы сейчас давайте мне мой чемодан, и я вошли в поезд. Ну, давай. Опа. Ну, а куда еще вышли? О, все. Готово. Так, пойдем. Пошли. Ну что, пошли. Короче, я снимаю, мама сказала, что не надо снимать, а я хочу снимать. И я втихаря снимаю. Ха-ха-ха.